У меня есть большой опыт наблюдения у гомеопатов, и для гомеопатов это симптом, когда ребенок скрежещет или скрипит зубами во сне. Я полагаю, что все-таки должна быть какая-то причина, почему ребенок это делает. Мой опыт наблюдения за мамами с детьми говорит о том, что это может быть просто напряжение. То есть, когда ребенок живет в каких-то условиях, когда есть неудовлетворенные, может быть, на врожденные ожидания какие-то. То есть есть какое-то небольшое напряжение, оно может вот таким образом показываться. То есть ребенок почему-то напряжен. Можно пересмотреть уход. Если в уходе все идеально, все отлично, то, может быть, это нарост зубов, когда зубы прорезались, и для ребенка это новый опыт, вот так вот зубки трогать друг об друга.